Здравствуйте, зрители нашего канала. Сегодня к нам приехал Hyundai Veloster. Автомобиль необычный, скажем так, редкий. 1.6 турбо. Ну, тот же самый мотор, только поставили турбину и ожидая стоит. Блок должен быть один в один, как на обычных моторах Гамма. Пробег 260 тысяч. Масложор сильный. Меняли, когда ГРМ цепь. Посмотрели, снимали патрубки турбин. Турбина не люфтит, ничего не болтается. Масло, по идее, не гонит. То есть сам мотор уже масло ест. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там у нас с поршневой, с кольцами, с цилиндрами, промерять. Что тут будем делать, пока не знаю. Но ремонтных поршней на эти моторы нету. Пока что только оригинал. Так что либо гильзовать, либо старое, ну как бы просто поршневую менять видно будет. Сейчас разберем, замерим цилиндры и посмотрим, что там в принципе по состоянию. Головка, естественно, капиталица будет, пробег не маленький. Все это надо будет делать, чтобы машина ездила. Турбина у клиента куплена давным-давно новая, то есть заодно тоже будем ставить новую. Термостат, ну там патрубки, много чего, в общем. Жалуются на то, что у него каждое лето патрубки лопаются, то один, то второй. Ну да, они прям деревянные какие-то, вот этот мягкий, вот этот прям деревянный. Будем менять, у него силиконовые, так скажем, спортивные были заказаны. Так, ну что, будем приступать к разборке данного автомобиля и смотреть попутно, что там все внутри, и показывать вам. Приступаем. Сняли крышку клапанов. Мотор, в принципе, не грязный, то есть это, ну, рабочий, скажем так, налет, ничего страшного в этом нет. ГРМ у нас новый стоит, как я и говорил, меняли. По, скажем так, навесному, что я заметил, тут первое, это у нас радиатор бежит. По шву побежал, то есть где охлаждение КПП, вернут, тоже все бежит. Нижние соединения все бегут, потом тройник, антифризно-заливной горловины, то есть вот что с ним произошло. Один более-менее нормальный, но тоже уже начинает гнить, кусками отпадает, а второй вот все, он уже отжил свое. Крошится как этот, то есть на него давишь, он кусками отпадает. Сгнил, грубо говоря. Так, ну сейчас продолжаем дальше разбирать. То есть эту часть, в принципе, разобрана. Осталось только кондиционер, два нижних болта и все. Сейчас будем заднюю часть разбирать. То есть турбина, подача, масло, слив, масло, пайп, снимать все это дело, убирать будем. Продолжаем разборку. БЦ автомобиля. По цилиндрам вопросов нет, все бы ничего. Ну, маленькое пятно есть тут. Небольшое, скажем так. Тут тоже. Но вот в третьем цилиндре. Сейчас покажем вам. Что-то отпало, скорее всего, или что-то, не знаю, что попало туда. Не могу сказать. Но вот что мы тут видим. Они не просто рукой чувствуются, вот эти вот полоски. Тут, я не знаю, даже без ногтя можно пальцами ее чувствовать. Очень большая. Сейчас посмотрим, что с поршнем, на поршне такое. Интересно самим. Что-то где-то попало и поршнем проскоблило. Так, ну а так, в принципе, ничего такого. ГРМ минимум, как и говорили уже раньше. Полностью комплект, все хорошо. Там практически натяжитель тоже нисколько не вышло. Там пару зубчиков и все. По головке. Масло ело хорошо. По свечам, по клапанам видно налет жутчайший. То есть полностью будем доставать клапана, смотреть выпускные, придется, не придется менять. Получится их, нет. Кромки снять, все эти раковины убрать, или все же придется новые брать. Это видно будет. Ну а так, по распредвалам вопросов нет никаких. То есть ни задиров, ничего на них нету. А вот по цилиндрам, третий цилиндр, беда. Ну, да ладно. Сейчас будем доставать блок, разбирать, смотреть, что там с коленвалом. Ну, промерим на всякий случай, уж так просто ради интереса остальные цилиндры. Видно будет, что будем делать. Вполне возможно, если остальные, скажем так, в пределах нормы, то один перегильзовать. Если нет, то все. Да нет, скорее всего, будем все. Выработка хорошая, чувствуется пальцем. Ладно, достаем блок. Мотор, все промерили, все дело это. То есть по шатунным вкладышам, даже, скажем так, с износом, они стоят здесь трехслойные, с напылением. Видно, что сношено. Ну, по поршням, естественно, то есть тут
Износ конкретный, кстати, по третьему цилиндру, что там попало, неизвестно. Так, где у нас третий? Вот он третий. Тут ничего такого смертельного нету. Вот видно, тоже царапина есть. Что-то туда падало. Скорее всего, нагар масляный. Ну, я больше предположить ничего не могу. Почему там такое произошло. То есть кольца ничего не зажаты. Нормально двигаются, поворачиваются. Ну, это, в общем, уже не столь важно. По зазорам. Зажали шатуны парочку, то есть промерили коленвал 4-5 соток, то есть заказывать будем самые полные вкладыши и промерять заново. Ну, вал точить уже не будем, это понятное дело. Зажали коренные, промерили их, там в районе 4 соток все идут, то есть это все нормально, только новые вкладыши ставим. Коренные будем ставить те, какие стояли под группа. Шатунные брать самые полные, замерять. Теперь по цилиндрам. Замерили все 4 дырки, получается износ, конус идет где-то в районе 3 соток, 3-4 соток по всем дыркам. Поэтому перегильзовывать будем все цилиндры. По мотору получается у нас вкладыши в круг, поршня, кольца, гильзуем. Цепь ГРМ Менина у нас, турбина новая. Ну там термостат, что-то у клиента еще лежит там по мелочи, новые шланги, термостаты, это будем все попутно ставить уже новое. Радиатор бежит, будем новый ставить. Генератор шумит, перебирать сразу же его, чтобы потом не снимать, там довольно-таки не очень удобно на этих машинах. Плотненько все сделано. Так, ну и все. Сейчас доводим информацию до клиента. Заказываем запчасти, по наличию этих запчастей, конечно же, у нас нет на турбомоторы. Будем ждать и перегильзовывать. Пока на этом заканчиваем серию. Блок готов к установке. Поставили масляный фильтр, промыли теплообменник. Мотор крутится как полагается, от руки. То есть все отлично. Зазоры, еще раз говорю, проверены. Кольца на турбо машинах гораздо лучше, чем на атмо машинах. То есть подпиливать не приходилось. Зазоры все выставлены идеально. Что масло съемное, что компрессионные оба. Никаких проблем не вызывало. Так, ну сейчас в принципе все. Автомобиль загнан. Сейчас будем менять радиаторы. Оба клиент привез. Компрессор кондиционера тоже будет новый. То есть меняем по максимуму в данном автомобиле. Все, что нужно, все меняем. Так, ну что, приступаем к снятию бампера и замене радиатора. Установили блок на место. Не стали пока ставить радиаторы, бампер. Так гораздо удобнее собирать переднюю часть. Так как здесь места в принципе мало. Мне кажется, меньше, чем на Солярисе. Покомпактнее маленечко сделано все это дело. Ну, плюс радиаторы потолще, плюс интеркулер стоит. Поэтому не стали пока ставить, так удобнее. Поверхность обезжирили, прокладку положили, головку тоже подготовили к установке. Все отмыто, головка, клапана все очищены от нагара масла. Нагара было очень много, так как мотор, масло его хорошо. Седло все прошорошено, все притерто. С клапанов фаски сняты, то есть с клапанов седел фаски сняты. То есть все сделано как положено, зазоры выставлены. В общем, по головке вопросов нет. Сальники, естественно, новые, зазоры выставлены. Сейчас снимаем распредвалы, чтобы удобнее было ставить головку. Обезжириваем еще раз поверхность и будем устанавливать ее на место. Начнем протяжку ГБЦ. Здесь протяжка займет маленечко побольше времени, тянуть надо больше, так как мотор турбо, чтобы нигде ничего не выдавило. Все прокладки на турбину, на слив, на подачу масла, все это новое у нас будет. Заказали отдельно, так как в ремкомплекте они не идут. Это все нужно заказывать отдельно. То же самое, как колечко под теплообменник, тоже почему-то в ремкомплекте не идет. Хотя ремкомплект называется вроде как полный. Ну, как видим, не полный. Так, ну что, приступаем к установке ГБЦ на автомобильку. Все по меткам стоит. Цепь у нас осталась старая, но как старая, клиент ее недавно менял. То есть видно по натяжителю, что он практически совсем не вышел. Цепочка натянута. Снизу тоже все в метку стоит. Сейчас будем устанавливать переднюю крышку. Здесь уже у нас все обезжирено. Колечки новые стоят. Крышка обезжирена. Вот в этом месте маленечко побольше мажем, так как это больное место гамовских моторов. Постоянно здесь бежит. Все дренажные отверстия по помпе, по маслоканалам. Все вычищено и заново герметиком все промазано. Сейчас будем устанавливать, затягивать, ставить лапу, поднимать и подачу масла и слив масла на турбину приворачивать. Отсюда не привернуть неудобно. Продолжаем сборку. Запустили автомобиль, сам процесс не стали показывать, так как здесь для начала нужно прокачать масляную систему, чтобы давление пошло, потом запускать
так как стоит турбина, нельзя запускать без давления масла. Возможно, невозможно, а турбине это, скажем так, вредно. Хана ей не придет, но хорошо и тоже не будет, поэтому прокачиваем масляную систему, потом запускаем. Работает мотор ровно, никаких стуков, бряков, ничего нет. Слышно только, как работает насос высокого давления. Машина практически уже прогрелась. Что можно сказать по итогу? Масло туда нужно заливать маленечко погуще, то есть и свое, так как мотор турбовый, 5.20 сюда не пойдет. 5.30, возможно 5.40, но 5.40 это уже густовато, 5.30. То есть и желательно что-нибудь получше, либо топовское, хендаевское, либо что-нибудь наподобие матюля. Ну вот так, в принципе, все. Зазоры маленечко тоже в поршневой увеличены, для того, чтобы при расширении ничего не позадирало. Этот мотор турбовый, вот этот загруженный, теплонагруженный, то есть расширение здесь маленечко побольше происходит. Под проданный мотор можно сказать, что он теплонагруженный, и здесь они нужны, эти форсунки, как они здесь в принципе и стоят. Ну вот так, в принципе, все. Сейчас ставим бампер, радиаторы все стоят. Бампер подцепляем туманки и можно автомобиль отдавать. Он практически прогретый. Ну, сейчас на всякий случай поднимем, посмотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Через 500 километров замена масла. Залили сейчас обычное масло 5.30, хендаевское, на обкатку. На машине горцевать сейчас в данное время нельзя, чтобы кольца прикатались по новому фону. 3000 минимум километров. А потом уже ездить как разумится свой, в общем. На этом будем заканчивать серию. До новых встреч, до свидания.